появился непонятный звук. Вот. Дата, время, пробег. Едем по Житомирской трассе. Еду сам. Район Катериновка. Все на монтаж. Появившийся звук не пропадает. Не знаю, с чем даже его связать. Вот появился внезапно. Если слышно, послушайте. По-моему, где-то снизу. Выключил музыку. Подумал, возможно, это в прямом эфире на радио что-то заклинило. Но, как оказалось, нет. Звучит в машине. Сейчас попробую остановиться, заглушить мотор, выключить зажигание, после чего включить повторно машину. Как слышно, звук не пропадает. Зажигание выключил полностью. Вытянул ключ. А оно пищит. Включим музыку, проверим. Сегодня по-настоящему летняя, 30-34 градуса тепла. На юге страны музыка работает. Попробую завести машину. Поехать на офис. О. Потом включу дальше.